Добрый день, уважаемые коллеги. Я постараюсь быть, тем не менее, кратким. И, соответственно, презентацию, как всегда, начну с статистических данных. Цифры, говорящие сами за себя, за 2 года количество нарушений, которые мы зафиксировали, упало в целом на финансовых рынках в 5,5 раз, при этом на страховом рынке в 5,9 раза. Это значительные цифры, которые говорят о следующем, что что-то произошло кардинальное, раз фиксация нарушений составляет такой небольшой процент от того, который был в 2011 году. На наш взгляд, здесь 2 обстоятельства. Первое. Мы изменили подход к характеристике самих нарушений при взаимоотношении банков и страховщиков и, по сути, перестали фиксировать такого рода нарушения, как соглашение или согласованные действия по 11 статье. Соответственно, в этот период мы приняли разъяснение Президиума Федеральной антимонопольной службы и стали квалифицировать различного рода навязывания полисов как либо злоупотребление доминирующим положением для тех страховых организаций, которые его занимают, и, соответственно, навязывание при продаже одного товара другого. Это уже 16-я статья Закона о защите прав потребителей, и, соответственно, там, где мы не видим доминанту, жалобы мы передаем в Роспотребнадзор. И там уже формируется своя статистика. Таким образом, на рынок снизилась достаточно нагрузка в виде административного барьера, который можно назвать как оборотный штраф, и, соответственно, риски снизились многократно. Ну и вторая, наверное, часть – это все-таки поведение участников на рынке. Я на это также надеюсь. И в определенной степени наша собственная предсказуемость по реакции на те типовые события, которые на этом рынке происходят. Я пролистаю дальше эту статистику по статьям. Она ни о чем практически не говорит, общие цифры есть. И, соответственно, те жалобы, которые продолжают поступать, они могут быть разбиты на 3 категории. Первая категория – это отказ банков от выдачи кредита без заключения индивидуального либо подключения к коллективному договору страхования. Второй тип нарушений – это навязывание конкретной страховой организации для страхования рисков заемщиков и отказом принимать полисы иных страховщиков. И, соответственно, включение страховой премии в сумму кредита и невозможность оплаты страховой премии иным способом. Вот, собственно, 3 характерных нарушения, которые мы фиксируем. И свою особенную специфику имеет рынок ОСАГО. И, соответственно, там мы также фиксируем 3 характерных нарушения. Это отказ от заключения договора ОСАГО без приобретения дополнительных добровольных услуг, неприменение страховыми организациями понижающего коэффициента страховых тарифов за безаварийную езду при оформлении полиса ОСАГО и действия страховщиков, перенесших в Центре регулирования убытков по ОСАГО в труднодоступные и удаленные от места жительства потерпевших места. Это 3 характера нарушений, вернее, 3 типа жалоб, которые мы получаем. Ну, соответственно, в основном работаем с первым типом. Это наиболее характерные нарушения. И давняя идея, которую мы озвучивали, она, в принципе, принята на банковском рынке. Мы также предлагаем с тем, чтобы полностью понимать, навязывается услуга или нет, ввести так называемый период охлаждения. Я понимаю, что это ужасная мера, она может вызывать улыбку, гомерический хохот, но, тем не менее, у страхователя должно быть все-таки право выбора, заключать договор или не заключать, там, где он не обязателен к заключению. Поэтому норма дискуссионная. Мы сейчас, собственно, эту позицию отправили в Минфин и будем ожидать реакции Министерства финансов на данное предложение.
Соответственно, 1 июля вступает в силу федеральный закон о потребкредите, и в этом законе есть несколько норм, которые были инициированы в том числе нами, и, собственно, речь идет о том, в первую очередь, что размер процентной ставки по кредиту действительно может зависеть от того, страхует заемщик или не страхует те или иные риски в период обслуживания этого кредита. И, собственно, ту практику, которую мы сформировали, она, собственно, в законе и в настоящее время представлена. То есть, если заемщик отказывается приобретать тот или иной страховой продукт, который ему предлагает банк, то, соответственно, банк не может ему этот продукт навязать, но может при этом увеличить размер процентной ставки по кредиту. Поскольку у каждого банка есть своя статистика при наступлении страховых случаев по тем или иным страховым продуктам, и, соответственно, этот процент случаев, он легко пересчитывается в размер процента по кредиту. Поэтому здесь никаких сложностей нет, и, собственно, законом такого рода вероятность установлена. Далее, мы, как вы знаете, внесли предложение продлить срок действия 386-го постановления еще на 3 года. Сейчас проект проходит оценку регулирующего воздействия, и, соответственно, по тем процедурам и потом регламенту, который принят правительством, мы, соответственно, будем предлагать срок действия постановления продлить. Тем более, по нашему мнению, это постановление, по нашему мнению, играет вполне определенную роль с точки зрения построения отношений между банками и страховщиками. Далее, что нас беспокоит, это непомерные вознаграждения, которые платят страховые организации банкам, которые зачастую пробивают страховые резервы. Собственно, уже в законе об ОСАГО есть пример ограничения размера комиссии, например, выплачиваемых страховым агентам. К этому можно относиться как угодно, но данный факт является фактом. Мы оценим те размеры комиссий, которые взимают банки страховщиков за доступ к клиентским потокам банков. И, соответственно, я не говорю сейчас, что мы будем однозначно предлагать ограничить размер комиссии, который может взиматься со страховщиков банками. Но, тем не менее, по нашему мнению, нужны определенные решения, которые бы не приводили страховые организации к риску невыплат при наступлении страховых случаев и тем самым снижению качества страхового продукта. Потому что проблема существует, и, собственно, справедливость оценки, она также создает или не создает доверие страхователей на рынке к услугам страховщиков. Далее, соответственно, после того, как Банк России поглотил ФСФР, изменились некоторым образом полномочия Банка России в части формирования с нами совместных комиссий по рассмотрению дел. Спектр комиссий в том числе и расширился в связи с тем, что мы будем смотреть теперь, помимо всех тех рынков, которые были за ФСФР, теперь страховой рынок будет нами оцениваться совместно с Банком России, то, чего не было раньше. И после того, как Банк России окончательно сформирует структуру надзора в своих территориальных учреждениях, мы уже окончательно определимся с форматом формирования этих комиссий. Либо по федеральным округам, либо в каждом субъекте, как это было и есть на рынке банковских услуг. Сейчас идет диалог, и, собственно, те комиссии, которые действуют, либо получат дополнительные полномочия, либо мы сформируем параллельно еще комиссии
по иным финансовым рынкам, отличным от рынка банковских услуг. Соответственно, вы также знаете, что благодаря нашим усилиям введена ценовая конкуренция на рынке ОСАГО, и, собственно, коридор теперь полномочен устанавливать Банк России. Также в первом чтении принят законопроект, который меняет порядок формирования органов управления профобъединений страховщиков. Это тоже наши усилия, тоже можно по-разному оценивать, но, тем не менее, то, что принято сейчас, мы считаем более справедливым, чем то, что действует в настоящее время. И еще одна тема – это формирование СРО на рынке, на финансовых рынках. Мы неоднократно критиковали этот проект, и, по сути дела, сейчас как бы остается два принципиальных замечания, которые, по нашему мнению, требуют еще дополнительного обсуждения. Это требование объединить в составе СРО одного вида не менее 30% участников рынка. Мы считаем, что этот процент завышен, поскольку рынки финансовые количественно составляют от 10 до 3000 участников. Вот организовать работу 1000 участников, я думаю, вот господин Бунин расскажет, как там со 120 небольшими получается. И дальше можно оценить, насколько трудно будет организовать 1000 участников в одном СРО и обеспечить нормальное функционирование такого объединения. Это, собственно, первое опасение. И второе. Мы также неоднократно говорили, что при формировании СРО, и тем более, по сути дела, СРО, обязательных для вступления участниками рынка в эти СРО, все стандарты деятельности должны формулироваться на уровне закона. И проблема, с которой мы постоянно сталкиваемся, она вполне естественна, она, возможно, логична, но она не до конца справедлива. Это когда одна часть участников рынка пытается подавить другую часть. И, соответственно, такая конкурентная борьба нами не оценивается как добросовестная. Поэтому с тем, чтобы исключить дальнейшее разбирательство при формировании того или иного типа СРО, и как мы постоянно сталкивались и с тем же РСА, и НССО и так далее, лучше основные требования по формированию СРО сразу установить в законе. И тогда это исключит те претензии, которые зачастую высказывают одни участники рынка по отношению к другим, и, соответственно, арбитром в этих дискуссиях выступает, как правило, всегда Федеральная антимонопольная служба.